Идет хозяйка по двору, а там кот огромный лежит. Хозяйка говорит: развалился, все у тебя есть. И еда, и вода. Ничего не делаешь. Целыми днями на солнце греешься. Мне в такую жизнь. Кот лежит и думает: сына моего утопила, жену мою стерилизовала, меня кастрировала. Да тебе б такую жизнь. Полночь, морг. Санитары сидят в подсобке и распивают казенный спирт. В секционной дежурит бедный студент. Вдруг он с позеленевшим лицом влетает в подсобку. Там, встревоженные санитары. Что? Там покойник ожил. Етить твою мать. Мы уж испугались. Думали, главврач с проверкой. Пап, а я правда такая страшная? Сейчас ничего. А когда родилась, доктор сказал: зашевелится, стреляйте. Два еврея пошли в гости. Подходят к двери, и один стучит ногой. Второй: Изя, ну почему ты стучишь ногой? Пусть думает, что у нас руки заняты подарками.